Понятно. Психологи называют это ипохонтрическим бредом. А это мог отсюда подойти. Хм. И теология вашего симптома пока не ясна, но заразиться этим невозможно или возможно. Ну давайте вернемся к вашему гемианоптическому расстройству. Гемиа что, простите? Ну, проще сказать, галлюцинации. Так вот, скажите мне, пожалуйста, у вас бывает такое, что, скажем, вы видите, вернее, вам кажется, что средь бела дня Кто-то ползет в окно. Нет, у меня таких фантазий не было, но вот недавно захожу на кухню и вижу, как моя жена стоит со своим папашей. А что он там делает? Он настаивает, чтобы мы развелись. Но ужас в том, что э, папаша умер погоду назад. Как вам это нравится? Что-то не очень. Нет. Я вас спрашиваю, а что хуже, что у меня по кухне шастает мертвец или что жена собирается исполнить его волю? Так, стоп. Так, тут не разобраться без помощи специалиста. Я пишу. И правильно сделали. Вовремя. Знаете что? Вообще это не дело. Это вообще не дело, чтобы родственники совали свой нос в дела пары. И, ну, так как вы с этим тоже не можете разобраться. Поэтому давайте, давайте их ко мне, я, я с ними поговорю. Давайте. С кем? Ну, с вашей женой я и с кто? папашей. Ну, я скажу им, побеседую, вернее можно перерыв пять минут пять, пять минут